Сделали вот такой вот холодильничек для отдыха на природе на 12 вольт. Работает вот такой вот системы. Холодильник проработал уже час беспрерывно, пока до того момента, чтобы перейти в режим включения-выключения. То есть час он просто набирал температуру, поэтому беспрерывно работал. И час уже работает в режиме включения-выключения. Работает примерно 6 минут работает, 5 минут отдыхает. Вот такие вот показатели. Аккумулятор был заряжен на 100%. Вот такие в нагрузке сейчас он включен. И вот такие вот показатели. Установлен 12-вольтовый компрессор. Сейчас выключился. Отработал цикл и выключился. Вот такой вот холодильник использовался. Сборка из бесперебойника. Характеристики вот рукописные мои указаны на бумажечке. Значит, в этой сборке литий-железофосфатные аккумуляторы 4S сборка. Вот показатели изменились без нагрузки. Прошу заметить, что проработал холодильник уже 2 часа. На отапливаемом балконе, правда, но тем не менее, вот 21 градус на балконе в данном случае. Эту сборку, кстати, можно использовать, точнее, эту систему можно использовать и для домашних компьютерных сетей, домашних или не обязательно домашних в целом. Потому что своих свойств бесперебойник не утратил. Защита от перегрузки установлена, от высокого напряжения и так далее. Ну и если электропитание было отключено 220, то вы можете еще завершить работу на данном установленном внутри аккумуляторе, которого хватит, я думаю, что надолго. Посмотрим, что в холодильнике с температурой. Вот установлен режим троечка. И в морозилке у нас в морозилке -7. -7. Ну, это режим троечка. Если поставить больше, соответственно, будет больше.